Для этого вату скатаем в жгутик, чтобы удобно нам было в рефлекторе фонарика ее использовать. Ну вот этой светлой части. И на солнышко ее поместим и подождем какое-то время. В общем-то загорелась сразу. Вот, но вот эта вот вата не дает открытого пламени, старая вот эта желтая вата, но зато она очень длительное тление поддерживает. Поэтому очень многие пожары происходили именно вот из-за того, что достаточно было сигарете упасть в матрас, он начинал тлеть, и температура там бешеная совершенно возникала. Вот, сейчас с белой ватой попробуем. Это современная медицинская вата, но так как она белая, ну попробуем ее вот так вот скатать в жгутик. В принципе, вот у нее жгутик как раз передний получился темненький такой. Посмотрим. Ну вот она загорелась. Загорелась, но тление она не стала поддерживать долго. То есть обработанная вата тлеет гораздо хуже. Вот видите, я поддуваю, она сразу тухнет. Вот, поэтому в качестве тлеющего трута вата вот такая вот не подойдет. Но сейчас проверим свойства двух видов этих ват на туристическом огниве, и тогда уже сделаем вывод. Вот, на туристическом огниве современная медицинская вата. Загорелась сразу. Дает открытый огонь. Хорошо горит. Вот, и сейчас будем вата. Распушили ее немножко для матрасов. Ну, в принципе, тоже сразу загорелась. Но огня меньше. Меньше однозначно, и вонь от нее. Но зато она тлеть дольше будет. То есть, видим из этого теста, что ваты по-разному горят. Вот, необработанный хлопок горит совершенно по-другому. Вот, поэтому мы сейчас к природным материалам еще раз обратимся и попробуем с пухом рогозы еще проделать два опыта. Это не сжженный пух рогозы. Значит, семена рогозы, пух, да? В принципе, пух от растений любой подойдет. Но сейчас просто весна, и поэтому удобнее, конечно, найти этот труд. Значит, скатаем его также в жгутик, чтобы он поплотнее просто был. На самом деле, конечно, он плотно не скатывается, рогоз, но как можно плотнее, как вата, он не получится никогда. Вот. Также в рефлектор фонарика вставляем его. Вот он затлел, и в принципе его даже можно не поддувать, он будет так постреливать. Угу. Еще раз попробуем, все-таки он это затух. По потрескиванию семян мы уже услышим, что труд наш затлел. В принципе, очень удобно его использовать, можно вот таким образом сложить, и он долго-долго у вас тлеть будет. Его даже поддувать не нужно. Вот, как труд очень удобно использовать, замечательно подходит с помощью получения, значит, с помощью солнышка. Вот, с помощью классического огнива, конечно, невозможно его развести, если он не в обожженном состоянии. Хотя ничего невозможного нету. Вот, и с помощью классического огнива сейчас разведем его. Вот он до сих пор горит, его не нужно не поддувать, ничего. Температура там очень серьезная. Так, еще мы возьмем. Распушать его не нужно, он и так пушистый. Загорелся быстро, но открытого огня он давать не будет как такового. Его потом нужно раздувать, то есть подкладывать в него ростовку и раздувать. То есть открытый огонь возникает на очень короткий промежуток времени. Вот. Из этого уже нужно использовать сухую траву там, или обычную нам растопку, хвойные там, шишечки, веточки и так далее. Вот. Ну, с помощью огнива загорелся моментально. Так, поехали дальше к траве. Сейчас будем пробовать с обычной травой, как она
на солнце, загорится она или нет. Вот, и с помощью классического огня попробуем ее поджечь. На самом деле здесь, конечно, важную роль играет плотность всего этого. Чем плотнее это все будет, тем больше вероятности, что это загорится. Но вот сейчас я сложил не очень плотно, и никаких поползновений нету. Вот, ну и в принципе, конечно, силы солнца будет недостаточно, чтобы получить открытый огонь, а такая трава тлеть не будет. Вот, поэтому трава не подходит для получения огня с помощью солнца. Но есть такой вариант. То есть это обычная сигарета, в которой трава достаточно, табак достаточно плотно скручен, и за счет этого есть вероятность, что от солнышка он затлеет. Поджечь сигарету с помощью рефлектора. Ага. Ну, как в сигаретах, конечно, еще по ходу дела содержится какой-то элемент, который тление поддерживает, то в принципе вот переносимый такой огонь можно периодически раздувать. Вот, и если верить материалам, то в сигарете температура до 900 градусов доходит. Поэтому тлеющая температура сигареты, температура тления сигареты очень высокая, можно огонь развести. В качестве трута нам подойдет сигарета. Сухая трава после пала. Посмотрим, подойдет ли она для получения открытого огня с помощью туристического огня. В общем-то, загорелась. Но я думаю, обычная, даже не после пала, обычная трава тоже загорится. Даст нам открытый огонь. Попробуем с помощью солнца немножко распушим ее. Посмотрим, будет ли она у нас тлеть. В принципе, он достаточно старый шнурок, поэтому я думаю, будет. Коптит. Сказать, что он затлел. В принципе, уголек держит какое-то время, но потом очень быстро тухнет. Вот, возможно, не знаю почему, в общем, этот шнурок не подходит. То есть это лен, старая веревка из льна, не поддерживает тление. Так, я распушил сейчас веревку льняную. Загорелась замечательно. Очень хорошо загорелась. Как растопка-труд она может использоваться. Но в качестве трута исключительно, конечно, она не подходит, потому что она не загорится просто-напросто от солнышка. Она загорится, не сказать, что это надежно очень.